Вітання! в ефірі програма зіркової коктейлі з вами я, і ведуча Людмила Шевченко. Сьогодні ми, як завжди, говоримо про відомих черкащан, і героїною нашої програми є відома черкаська художниця Тетяна Черевань. Основою її робіт є жінки та квіти. Використання золота та стрібла додають її роботам вишуканості та величності. Тож сьогодні ви дізнаєтесь про секрети її особистого життя та побачите. Який зірковий коктейль вона запропонує? А зустрітися з нашою героїною ми домовилися на одній з найвищих точок Черкащини. Саме тут вона полюбляє відпочивати, займатися своєю улюбленою справою та творити. А ми поспішаємо. Таня, я вас рада вітати в своей программе і рада, что вы погодилися стать героїною нашей программы. Ну, поскольку мы встретились на одних из наивысших точек, почему именно тут наша зустріч, и мы встретились саме за процессом вашей, скажем, деятельности? Чи надыхаю вас тут, на дворе? каждого нашего жителя города это место такое, как даже символичное немного. Сюда все приходят, здесь нравится, здесь... Было мое такое свидание, где я первый раз призналась в любви. Мы пускали самолеты, делая их из бумаги. То есть, знаете, это такое как бы и место для влюбленных, и место для вдохновения. Таня, у вас такой шаланный ритм жизни. Вы постоянно берете участие в различных выставках, всеукраинских, международных. Взагалі, часу, времени, ну, казалось бы, для творения очень мало, да? И для личного жизни. Вот как вам удается организовать свой день? Вы планируете его, или это все так? я тоже не могу сказать. Скорее, наверное, спонтанно. Все вообще происходит спонтанно. И когда я что-то планирую, я обещаю встретиться, даже если это встреча завтра. Но завтра может произойти что-то, что все перевернет, поменяет и будет другое настроение. Кихотив про ваше Скажімо таке, сімейне життя. Я знаю, у вас є кохана людина, яка поруч з вами, і вона тут зараз присутня. Вона завжди з вами, вона вас підтримує Ну, кілька просто. Так, да, Ви знаєте, це такий чоловік, який завжди рядом зі мною. І навіть зараз в моєму положенні я все одно ходжу на ютюб. Я все одно їжу на фестивалі. Он поддерживает меня, да. Вся тяжесть на его плечах. Если это даже какой-то утренний пленэр с имитра, он приходит со мной. Но ну, вот все что угодно, то есть это, ну я полностью как бы счастлива. Таня, ну поскольку вы заговорили за положение, я вижу, вы чекаете на дитину. Mm -hmm. Какие возможно, для наших зрителей, який термин и, возможно, вы расскажете секрет, кого чекаете? Ой, еще не знаю. Еще не знаю кого, это секрет. Срок, это где-то половину срока и первого э, числа вот у нас брали интервью день защиты детей угу. и у меня брали как у будущей мамы вот как я защищаю своего ребенка это было настолько вот как бы так трепетное такое ну вопрос почему потому что ребенок тебе и тебе приходится себя в первую очередь защищать. То есть где бы ты ни находил, кто до -то того, что ты не только ставишь такую ауру, а еще и физически вот, придерживаешь везде. Вот, то есть ты как бы не себя больше оберегаешь, а кто внутри. Таня, завжди в творчей людини инколи момент, когда он идеи. Как вы боретесь, Идея? кто надихает вас и где идеи? Это сумасшедший вопрос потому что каждый раз на него новый ответ. Каждый раз. Потому что ну, вот, на, на самом деле, да, вот я, я так думала, даже для себя как бы найти ответ на этот вопрос, скорее это получается вот мгновение. Вот каждый день для нас это новый день, который никогда не повторится. И вот в этот каждый день приходит какая-то такая идея. Вплоть до того, что там кто-то пробежал с зонтиком или какая-то бабушка едет. Э, В автобусі в платочці цвета свого букета піонов і какой-то падаючий світ, падаючий світ самої природи. Сонце настолько втохновляє іноді тінь вот все, що угодно. Таня, на жаль, погода нам не дає закінчити розмову і поговорити далі. Іде дощ. Тому, да. Тому я думаю, ми перейдемо до вас у майстерню і побачимо роботу. Ви там декілька слів розкажете, і будемо готувати ваш зірковий коктейль. На жаль, погода нам не дала допрацювати далі, і в принципі це на краще. Я рада, що я завітала до вас, до вашої гостини, побачу вашу оселю і так само глядачі дізнаються про такі особливості вашої домівки, де тут ви відпочиваєте. І разом з тим тут майстерня. Таню, я бачу на цій стіні дуже така оригінальна робота. Я так розумію, це в ваших рук справа. Что тут было? Тут такая такая история. Когда мы попали в эту квартиру, здесь была просто одна штукатурка, которую мы очень-очень любим, все художники от нее обалдеют. Когда я сюда пришла, я видела просто одну разруху, я сразу сказала, да, <laughs> знаешь, настолько вот оно, такая вот эта старина, вот это вот такое все старое-старое. Сейчас очень редко такое, где найдешь в таких домах. Трехметровые потолки, вот это огромный простор и свет. Но в чем был прикол? В том, что когда мы поднимались, мы увидели трещину, мы зашли в квартиру, трещина у нас сквозь. В итоге, вот я очень-очень люблю авокадо, и Я решила сделать дерево авокадо. Вот здесь вот идет фактурная штукатурка, которая потом серебром, и, ну, таким черным, серым цветом обрабатывается. Это я вырезала из картона листья. И вот такие вот потеки, потеки, вот это вот как бы такое вот, ну, лианы там или что-то вот заплелось. И часы тоже. Это, да, вот, да, да, тоже моя работа. Таня, ну, все Представлено, я бачу дуже багато робіт, причому роботи не лише ваші, але роботи ваших друзів, якими ви спілкуєтесь. Тобто це картини, це вон металеві <сумітно> скульптурки такі. Кілька слів, чиї це тут роботи і наскільки вони для вас цінні? Це Саша Дувінський. Здійш також представлена в подарок, скажем, могилів славі та роботи. Шипенькова, Саша, картины. Он недавно мне подарил, как узнал, что я <laughs>, беременная. Он сразу говорит, Танечка, Танечка, я тебе дарю вот это от меня, тебе такой огромный подарок. Вот. У нас здесь просто очень часто бывают после выставок такие как бы тусовки, богемные вечеринки. Мы прямо на ковре стелим деревянное такое как бы покрывало и коктейли. И ну вот очень-очень хорошо, весело, шумно. Здесь можно шуметь, здесь нет соседей. В общем, нам повезло. Таня, сейчас пока мы с вами вами спілкуємось. Сергій не втрачає часу і фотографує. Я б хотіла кілька слів поспілкуватися з вами. Сергію, наскільки я знаю, останню ти вже понад два роки, і я б хотіла, щоб ти пригадав той момент, коли ти її вперше побачив, і от саме чим вона тебе вразила, захопила твоє, скажімо, серце. Два роки назад на джазовому фестивалі от, проходив у нас в драмтеатрі. Ми з нею зустрілися. і. мы не раз уже вспоминаем этот момент. Я помню, я был в розовой рубашке, а в чем Таня? Мы не помним, потому что она настолько была непосредственная. Вот она все время меняет наряды, то есть она любит это он там, переодеваться. Вот и как бы мне понравилась эта Таня, это непосредственный человек, вот ее косички, ее доброта. Сереж, давай по настоящему как делал. На самом деле я искал клиентов, да, и да. нашел клиента. Это было Черкасское художественное училище, куда я хотел продать компьютеры. Я тогда работал в прямых продажах. Вот. И Таня у меня выскочила первая в выдаче Google. Вот. Естественно, я взял ее контакты и там подождал. Она мне написала первая, и мы с ней начали разговаривать. Я просто подумала, что он ошибся. Да. Я говорю, вы ошиблись а знаете, вот, ну, кто в интернете, там, аватар, да, вот, кот. Я говорю, ну, я же ненормально с котом разговаривать, кто вы, вы ошиблись. Нет, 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 и давай же, вот, рассказал мне правду, и э, как-то так случайно совершенно, то есть получается, что мы по интернету познакомились. Сергей, вы занимаетесь совсем за иншую справу, вы программник, в принципе, ну, что спильного, то я вижу, что вы помогаете Тане, вы постоянно поруч, Але у вас такая безштучная, точное занятие, а в Тане такая творческая, гуманитарная. Ну я не... Да, я тоже об этом часто думал и, в принципе, мы э, соглашаемся с Таней, что мы дополняем друг друга в этом плане. То есть у него какая-то творческая, то есть непредсказуемость, и мне это нравится. Вот, у меня это постоянно упорядоченность, <связать> как бы это помогает и в некотором плане тоже. Ну чё, я думаю, Таня, вы нам покажете вашу майстерню, там побачим какие работы, побачим процесс, а потом будем готовить коктейль. Так, я вам сразу показываю, что у нас называется э, мастерская «Шаг к свободе». Это у меня была картина, теперь вот у нас как бы «Шаг к свободе» здесь. <связать> Когда заходим, сразу мои плакаты. Это mm -hmm. в Париже была выставка, это в Киеве, это уже в Черкасах потом. Это, а это была первая персональная. То есть mm -hmm. я просто некоторые афиши. У меня всего mm -hmm. да всего три выставки. Потом, ну вот, пожалуйста, вот заходите, смотрите. Mm -hmm. Тут проходит весь процесс. Да, тут проходит весь тут процесс. В у нас единственный был прикол, когда э, мы не могли сделать вверху, потому что текло, мы сделали сделали, сделали оно бац, отпадает. И мы придумали сделать такие металлические цепи, миску старинную, и вот вода наливается, раз и слил, раз и слил. Ну вот в таком плане. Да, вот здесь мои работы. Там вот, смотрите, висят. Здесь девочки у меня занимаются, приходят. А чьи какие-то особые вещи, які ну, помогают? Может, вот такие талисманы, знаете, как это говорят? Які постоянно вот мают... У меня везде вокруг вообще по всей квартире, не только здесь в мастерской, потому что я на кухне много времени провожу, в большой комнате. Вот есть такие ангелочки, они висят где-то здесь, здесь. Вот этот я купила в Киеве, был очень интересный магазинчик Сия на распродаже. Таня, Сергей, я... Рада побывать в вашей оселе. Мне тут очень затишно и очень комфортно. Я думаю, час настав для приготовления вашего зеркового коктейля. Таня, ну що ж, наш робочий стил готовий і кожного коктейля є назва, я розумію, що він молочний, але я думаю, що він має назву. Яка назва, і починаємо. Ну, можна було б його назвати спокуса, що це <гум> Чому спокуса? Дождливий, да, це коли дождливий. Вот сьогоднішня погода да, саме. Так, да, так. Добре, да. Хорошо, чого починаємо. Сначала мы берем растомолочный коктейль, мороженое и молоко. Это кофе, э, немного сахара и немного воды. Это все очень быстро перемешивается на мясорубке и готовится. Вот. И мы должны это по стенкам размазать. Но здесь сам интерес в том, что вы не мешаете коктейль вкус кофейный. А вы его по сторонкам. И когда пьете из трубочки, уже в конце вы находите как будто этот вкус где-то кофе или клубнички. И клубничку я тоже вот как бы... Это не клубничный коктейль, она будет где-то немножечко на дне. Есть еще такой ингредиент, который меня именно вдохновляет или ну, возбуждает, может, на какие-то картины. Во-первых, очень-очень слабых – это мята, и во-вторых, он просто является каким-то таким украшением для коктейля. Если я его встречаю где-то в ресторанах или э, украшением блюд или в кафе, я их просто кушаю, то есть я их съедаю, потому что мне очень-очень нравится. Вот такой вот у нас получается коктейль. Коктейль же можно кушать. Да. Коктейль с покусом. Держи. Ловніха додає такої пікантності, да. кава такої вишуканості. І немножечко м'яти. Трішки таню коктейль. Ваш дуже смачний, він дійсно зірковий. Мені дуже було приємно з вами поспілкуватися. Ви дуже колоритна. Я хочу поважати, щоб ваші плани реалізувалися, а у вас Сергій, було все добре, і ви жили щасливо, щоб... Я знаю, ви хочете дівчинку, що у вас народилася дівчинка. Ну а вам, шановні телеглядачі, дякую, що були з нами. Я нагадую, ми були у Тетяни Черевань відомої черкаської художниці, коштували її зірковий коктейль «Спокуса». покуса. Ну, вже за тиждень на вас чекає нова історія з не менш цікавим сюжетом. Побачимось!